Добрый день, друзья! Рада приветствовать вас на своем канале. Меня зовут Елена, я художник-пастелист. Сегодня я представляю вашему вниманию видео с рисованием зимнего пейзажа. Но мы будем не просто рисовать референс, но и трансформировать его, потому что я хочу преобразовать его, добавить снега, добавить ощущение метели, добавить ветра. Вот такие у нас будут сегодня интересные задачи. Первоначально осуществляется прокладка тоном и растушевка первых слоев для того, чтобы задать некую общую атмосферу для нашей работы. Дальнейшая работа идет постепенно, добавляем детали, добавляем различные элементы, которые делают деревья, в частности сосны, похожими самих на себя. Полную версию этого урока со всеми комментариями и показом процесса работы вы можете найти по ссылке под этим видео. Желаю вам приятного просмотра. Не забудьте поставить палец вверх, если вам понравилось это видео, и подписаться на канал. Здесь очень много полезного, интересного контента, если вы увлекаетесь рисованием и особенно если вам интересна сухая пастель. Приятного просмотра и рисуйте с удовольствием!